Ненавистники жары вздохнули с облегчением в прямом смысле этого слова. Со вчерашнего дня на смену по-настоящему летней весны пришли дожди и ветер. Виновником таких погодных капризов стал циклон из Болгарии, рассказали в Республиканском гидрометцентре. В большей части территория юга нашей республики находится в теплом секторе этого циклона. Поэтому влияние его не столь значительно. Осадков выпало совсем мало по югу Приднестровья, от 5 до 7 миллиметров за прошедшие сутки. Более сильные осадки прошли и продолжают идти по северным районам республики. Каменка, по Каменскому и Рыбинскому и частично по Дубосарскому району. Циклон в Приднестровье задержится ненадолго. Сейчас он уже смещается в сторону Украины. Еще сегодня ночью и завтра метеорологи ожидают ливневые осадки с порывами ветра до 15-17 метров в секунду. Затем весна вновь вступит в свои права. Однако высоких температур мы не ожидаем при отсутствии осадков 24-26 градусов тепла до конца недели. И лишь в конце недели, на воскресенье и начало следующей недели, понедельник, еще возможны кратковременные дожди с грозами при температуре 25-26 градусов. Однако уже на следующей неделе и в конце следующей недели ожидается малооблачная погода без осадков.